1001 дурацкое занятие на Алтае. Здравствуйте, друзья! Сегодня я расскажу вам о том, как древние пещерные люди пекли блины. В общем, делается это все просто. Сначала съедаешь мандаринку. Вместо... В общем, заводится тесто древнее. Но у нас вместо теста будет снег. Разводится костер большой у скалы. Значит, она нагревается. Но берешь тесто и сильно его шлепаешь об скалу. Тесто течет и само растекается. Костер печет блин. И все, блюдо готово. Добро пожаловать к столу. Портал Вилуха. А, да, еще блин. Вот блин, а. Значит, тесто. Значит, вот это блин. Это тесто. Это да, тесто. А вот это уже блин. Блин! О. Вот, собственно, из подсознания. Да, откуда у нас и идет такой вопль радости. Дыма. Какой-то дым. В общем, мы его обнюхали сегодня. Вот блин. А еще мы придумали, точнее еще 1001 дурацкое занятие, это пещерный костер. Почему древние люди так долго жили, так давно, а еще с каменного века? Потому что они были очень ленивые. И махали своими каменными топорами очень, в общем, умеренно. И поэтому я решил повторить их подвиг. Я просто развел костер и вот пихаю палки, они посередине отгорают. И, в общем, ничего рубить не надо. Пихаешь эти палочки и ешь мандарины. В общем, вот такой авторский костер. Все довольны. Племени.